Вчора, 21 лютого, в ефірі одного з місцевих телеканалів, секретар міської ради відкрито закликала людей до участі у мітингу проти бандитизму. Таким чином міська влада намагається розібратися із своїми опонентами. Вважають громадські діячі. Радують, що більшість здравомислящих людей знайомі з ситуацією в місті, знайомі з тим безпределом, не побоюсь сказати, який творить наша власть. И радует, что эти люди наконец-то начали задумываться, большинство наших людей начали задумываться и трезво оценивать ситуацию. А огорчает то, что наш, наша власть, наш городской голова. В то время как Покровск находится в прифронтовой зоне, буквально в 60 километрах от военных действий, он разжигает конфликт, он сталкивает людей лбами, разжигает конфликт внутри города. И это делается, я считаю, для того, чтобы дестабилизировать ситуацию перед выборами. Як стало відомо із власних джерел, комунальні заклади вже складають списки людей, які добровільно промислово змушені будуть взяти участь у акції. Люди обурені, але відкрито говорити про це бояться, бо втратять роботу. Я працюю в бюджетній сфері, я далеко від політики і не знаю, що відбувається в паузі. Мені пригрозили увольненням, якщо я не прийду на мітинг проти бандитизму завтра. Його будуть проводити в центрі міста. І мені прийшлося підписати якусь бумагу. Таких, как я, человек 30 подписалось. Я не понимаю, зачем городской голова Руслан Требушкин устраивает этот цирк. Я не хочу участвовать в политических играх, но из-за того, что я сама воспитываю двоих детей, придется идти. На слово сгоняют. Но вот эти митинги, то лучше бы наш мэр сделал бы нам хорошие дороги. Боже, что за дел детей? Зачем нам все это надо? Я работаю на одном из коммунальных предприятий города. Вчера нам всем рабочим объявили, что в субботу в городе ну произойдет митинг по поводу бандитизма, а также ну еще заставили подписать документ, ну, что мы все явимся на этот митинг. Я работаю учителем младших классов. Я очень долго терпела, но сколько уже можно молчать. Каждую субботу, каждый выходные нас заставляют убегать на марафоны, заставляют нас готовить на городские праздники и при этом еще торговать, стоять на морозе. Нас заставляют завтра идти на митинг, на морозе стоять и поддерживать родоначальника. Я, конечно, понимаю, что мы бюджетники, работники подневольники. Но что нам скажут, то и мы должны делать. Но это уже переходит все границы. Чи знают пресечные городяни про акцию, яку организовывает местная влада, та як ставляться до ситуации, яка склалася на сьогодні у Покровську, дізнавалися журналісти телебачення Капри. Не нужно выставлять город наш на посмешище всей Украины. Кто-то берет пользуется ситуацией, и совершают откровенные преступления. Скажите, стало видно, что завтра в Покровске планируется митинг, так званый, против бандитизма. Я не знаю, а что это за митинг? Мы читали, только какое-то было объявление, да? Да, было объявление, но... А с чем связано, что такое разгул бандитизма? Не, знаем, да. не могу вам сказать, Я и даже по криминальной обстановке не могу сказать, что тут так опасно. По какому поводу эти митинги там или что? Объясните, пожалуйста первый раз чую. Не, не надо развивать здесь, как говорится, вражду. Нужно жить мирно. Тем более, что рядом боевые действия. Ну а собирать весь город, настраивать друг против друга, это, извините. Потому что надо больше внимания уделять городу, больше внимания уделять людям. Сейчас такая тяжелая у нас обстановка в области. Н ненужные меры, Потому что ну зачем сейчас перед выборами в натуре это устраивать и недоказанные, не как говорится, провокации. И мы, и люди, которые нас поддерживают, не позволим творить власти беспредел, не позволим э, говорить о нашем городе, что когда-то в нем волки были, как он сказал на пресс-конференции э, в агентстве Интерфакс и не позволим пилить бюджет и нерационально тратить средства. Вы только подумайте, что на те деньги, которые были положены в карман, сколько можно еще делать для нашего города? Можно сделать проездными дороги, можно выстроить заново стадион, можно наконец-то закончить парк, лишь бы это деньги не уходили на сторону. Також ми поцікавилися, чи будуть приймати участь у мітингу депутати, які ведуть активну боротьбу проти корупційних схем у Покровську. Сергій Андрійченко офіційно заявив: ні я, ні мої сторонники не будуть приймати участь у мітингу, який ініціює міська влада. Я вважаю, що це спланований захід та гра на публіку. Закликає правоохоронні органи проявити пильність та особливу увагу, аби припинити незаконні дії ініціаторів даного заходу.